Сидел у дороги с разжатой ладонью. Подайте слепому, кто может, на хлеб. Не крик, только шепот. И редко кто тронет слепца за плечо, наклоняясь к земле. Нечастыми были людей подаяния. Не каждый слепого хотел замечать. Не каждый к слепому имел сострадание. Не каждый войти мог в чужую печаль. Слепой у дороги. Он милости просит, а люди все мимо. Что им до слепца? Торопятся, ветер шаги их уносит. Слепой им во след не поднимет лица. И так день за днем. Позавидовать трудно, не жизнь, а сплошное мучение и мрак. Но вот голоса, шум толпы многолюдной. Слепой вдруг почувствовал, что-то не так. Спросил, кто идет? Иисус, отвечали. Он столько сегодня больных исцелил. Вздохнул Вартимей глубоко и печально. Ах, если б и мне кто-то очи открыл. Заплакал слепыми глазами. О, Боже, я слеп от рождения, я кожей смотрю. Мечтать о прозрении слепым невозможно. И мне никогда не увидеть зарю. Как это горько мир щупать руками и знать, что вокруг даже днем только ночь. На ощупь идти, спотыкаясь о камни. Нет, слепому никто не сумеет помочь. Был полдень, и солнце стояло в зените, но слепой Иисуса видеть не мог. Он сердцем воскликнул: «Помилуй, Спаситель!» И кто-то слепому подняться помог. Его подвели к Иисусу поближе. «Чего же ты хочешь, Учитель?» Прозри, Вартимей, возглас радости. Вижу, о Иисус, дай же мне на тебя посмотреть. И яркое солнце, и синее небо, ну кто бы, прозрев, удивлен этим не был. Но бывший слепой видел только его. Он видел Иисуса, он низко склонился, при тем, кто ему исцеление дал. В дорожную пыль Вартимей опустился и долго еще на коленях стоял. Он видел. Умолкла толпа на мгновенье. Иисус продолжал чудеса совершать. Одно из чудес – это чудо прозренье. Хотел Вартимей за Иисусом бежать. Хотел послужить или просто быть рядом. Ведь заново жизнь для него началась. И больше сидеть у дороги не надо, и можно шагать, ничего не боясь. На пыльных дорогах так много слепцов, и старцев седых и безусых юнцов, мужчины и женщины, малые дети не видят Иисуса, не знают, что слепы. Когда-то вот так же в дорожной пыли сидела и я. Мимо зрячие шли. Они говорили, что рядом Спаситель. И я закричала: «Мне встать, помогите! Я видеть хочу, упомилуй, Христос!» И сердце слепое полно было слез. Прозри! Иисус благодатью коснулся. Я вижу, мне мир улыбнулся. Как радостно было смотреть на Христа. Для зрячего сердца Он Господом стал. На пыльных дорогах так много слепцов, и ты среди них. Подними же лицо. Слепому так трудно, слепому так плохо. Зачем собирать подаяние крохи? Вставай же, проходит Иисус. Не молчи. Ты хочешь стать зрячим, так громче кричи. Или вздохом коротким, что шепота тише шепни. Я видеть хочу. Он услышит. Аминь.